السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता जुमे के खुतबे में शरायत बैत के हवाले से Бисмиллахир Рахманир Рахим. А в прошлой, пятничной проповеди, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я обратил внимание членов общины на их обязанности в связи с условиями обета верности и разъяснил каждое условие баята посредством цитат из Писаний обетованного Мессии, мир ему. Прочитав и услышав эти условия баята и прочитав его книги Рухани Хазаин и Мальфузат, и после размышления над ними станет ясно, что, дав нам истинное учение ислама и исправив ошибки нашего вероучения и наши деяния, Он хотел произвести в нас духовные преобразования. Потому что без всего этого невозможно достижение к той великой цели, ради которой Он был воздвигнут. И это было самой большой потребностью того времени. И это является тем, посредством чего можно обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. А в одном из своих писаний обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Посредством этой общины Всевышний Аллах хотел только этого, и Он открыл мне, что богобоязненности в мире стало меньше, и появились люди, которые очевидно охвачены непристойностью, и они живут порочной и безнравственной жизнью, и примешивают в свои дела нечистоту. Но разве они не знают, что если в хорошую пищу добавить даже малое количество яда, она вся становится отравленной? А есть и такие люди, которые погружаются в такие пороки, как, например, показуха, которые являются очень тонкими грехами. Хотя при этом они, по всей видимости, считают себя верующими людьми, но в то время как они погружены в надменность, показуху и другие очень тонкие грехи, которые можно увидеть только под микроскопом глубокой проницательности, дарованной Богом. А теперь Всевышний Аллах пожелал явить миру образец жизни в чистоте и богобоязненности.
И для достижения этой цели Он создал эту общину. Он желает очищения. И создание чистой общины является исполнением Его воли. А Всевышний Аллах особенно желает очистить тех людей, которые вошли в лоно этой общины, чтобы она стала чистой. И этого ожидал от каждого из нас обетованный Мессия, мир ему. И он хотел, чтобы мы смотрели на себя через микроскоп глубокой проницательности, анализировали себя, исправляли ошибки своего вероучения и ошибки в своих действиях и были внимательны к ним. И этот микроскоп глубокой проницательности покажет нам все, даже самые маленькие наши ошибки и недостатки, показав нам их большими, потому что микроскоп показывает мелкие вещи большими. А так что для того, чтобы увидеть свои грехи, ошибки и недостатки, мы должны использовать этот микроскоп глубокой проницательности и проанализировать свое состояние, и этот анализ очень важен. А наши притязания на то, что мы являемся мусульманами Ахмади, не какое-то обычное притязание, и эта община, созданная обетованным Мессией, мир ему, тоже не является какой-то обыкновенной общиной. Всевышний Аллах желает, очистив членов этой общины, создать чистую общину, и для этого Он воздвиг обетованного Мессию и Махди, мир ему. А каждый мусульманин Ахмади должен иметь в виду, что жизнь в чистоте и богобоязненности является примером для других людей и может произвести в них духовное преобразование. И это духовное преобразование тесно связано с улучшением нашего вероучения и наших дел, потому что только улучшение вероучения само по себе не может принести пользу без улучшения дел. И это невозможно до тех пор, пока каждый из нас не начнет беспокоиться о своих делах, о своем вероучении и о том, на какие дела следует обращать особое внимание. А как говорится в цитате из Писания обетованного Мессии, мир ему, которую я прочитал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масур Ахмад, а мы должны обращать внимание даже на самые мелкие добрые дела, и нам необходимо стараться совершать их. А в другом своем писании, обращая внимание общины на необходимость достижения высокого уровня богобоязненности, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Суть нашей веры состоит в следующем. Ля илляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах. Нет Бога, кроме Аллаха, Мухаммад – пророк Аллаха». Наша вера, которую мы исповедуем при жизни здесь на земле, и которой мы будем твердо следовать до того времени, пока нам не будет пора переходить в мир иной, состоит в том, что наш духовный вождь и повелитель Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он является эталоном всех пророков и наилучший из посланников. А именно благодаря его стараниям религия усовершенствовалась, и было услышано благословение Аллаха, что направляет человека на правильный путь и приближает его к самому Богу. А у нас нет и тени сомнения относительно того, что Священный Коран является квинтэссенцией всех божественных книг. И ничего невозможно ни добавить, ни убрать, даже самого малого из его учений, предостережений, заповедей и предписаний. А не будет ни откровения, ни слова Бога, которое могло бы улучшить или отменить, исправить
или изменить какое-нибудь из предписаний священного Корана. А если кто-либо полагает, что это не так, он, по нашему мнению, становится вышедшим из общины верующих, вероотступником и неверным. И наше вероучение состоит также в том, что человек никогда не сможет обрести даже самого низкого уровня сират аль-мустаким, прямого пути, без повиновения нашему пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а не говоря уже о высоких уровнях прямого пути. Ни одно благородство и совершенство и ни один почетный статус и приближение к Богу невозможно обрести без совершенного повиновения и совершенного следования нашему посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А все то, что мы получаем как Его отражение и посредством Него. И мы также верим в то, что те правдивые и совершенные люди, которым была дарована честь находиться в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будучи облагодетельствованными этим, прошли тот путь, идя по которому человек доходит до Бога. Наши совершенства, которые мы можем достичь, по сравнению с теми совершенствами, которые достигли они, могут быть только их тенью. И у каждого из них, сподвижников святого пророка, да будет доволен ими Аллах, были свои особые достоинства и превосходства, которые в настоящее время недостижимы для нас. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: а те 5 вещей, на которых основывается ислам, являются нашим вероучением. И в соответствии с повелением Всевышнего Аллаха мы крепко держимся за книгу Бога, священный Коран. И подобно Фаруку, Хазрату Умару, да будет доволен им Аллах, мы говорим: «Хасбуна китабуллах», «довольно нам книги Аллаха». И в случае расхождений и разногласий между священным Кораном и хадисами, мы, подобно Хазрате Аише, да будет доволен ею Аллах, отдаем предпочтение священному Корану. И что касается сказочных повествований, то они недостойны даже того, чтобы быть названными отмененными. И мы верим в то, что никто не достоин поклонения, кроме Всевышнего Аллаха. И наш вождь, Хазрат Мухаммад, избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является его посланником и печатью пророков. И мы твердо верим в то, что ангелы — это истина, воскрешение людей — это истина, рай — это истина, и ад — это истина. И мы верим, что все то, что говорит Всевышний Аллах в Священном Коране, и все то, что сказал наш пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, согласно вышесказанному, является истиной. И мы верим в то, что тот человек, который что-то уменьшает или добавляет даже что-то, даже самое малое в исламский шариат, закон Божий, или он закладывает основу для оставления обязательных вещей и по своему желанию делает разрешенными запретные вещи, он является неверующим и смутьяном. И мы увещеваем членов своей общины, чтобы они с чистым сердцем уверовали в пречистую калиму «Ля иляха илlallah Мухаммаду Расулуллах» и с этой верой покинули этот мир, и чтобы они уверовали во всех пророков и все книги, истинность которых подтверждается священным Кораном, и соблюдали все предписания ислама, пост, молитву, закат, хадж, и считали обязательным то, что объявили обязательным Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
и считали запретным то, что они запретили, и следовали всем предписаниям исламу верным образом, то есть всем тем вещам, относительно которых праведные мусульмане прежних времен имели единое верование и следовали им. И уверовать во все те вещи, относительно которых существует единое мнение Ахли Сунна, людей Сунны, и который называется исламом, является обязательным. И мы призываем в свидетели небеса и землю, что это является нашей верой. А затем, разъясняя свое вероучение, он сказал, что помимо сущности одного единого Бога, все сущее смертно, и он четко и ясно сказал, что Хазрат Иса, мир ему, тоже был человеком и пророком Аллаха, и прожив свою жизнь, он умер. А Всевышний Аллах спас его от смерти на кресте и исцелил его раны, затем он переселился в Кашмир и там умер. О своей вере относительно смерти Иисуса, мир ему, он говорит в одном из своих писаний. «Я считаю Хазрата Иисуса, мир ему, умершим и входящим в число умерших. И это моя вера и глубокое убеждение». А почему мне убежденно не верить в это, тогда как мой повелитель и мой покровитель в своей могущественной книге, Священном Коране, причисляет его, Иисуса, мир ему, к общине умерших. И во всем Священном Коране ни разу не упоминается о его сверхъестественной жизни и его втором приходе. Более того, объявив его одним из умерших, Священный Коран умолкает. Поэтому я считаю продолжение жизни Хазрата Иисуса, мир ему, в его физическом теле и его второй приход в мир противоречащими истине, не только согласно полученным мной откровениям, более того, представление о продолжении жизни Мессии Иисуса, мир ему, в его физическом теле, я считаю суетным и ложным согласно ясным, четким и убедительным аятам Священного Корана. Обетованный Мессия, мир ему, сказал в одном из своих писаний, что между вами, мусульманами Ахмади, и другими мусульманами в отношении вероучения нет никаких расхождений. И подобно тому, как вы, мусульмане Ахмади, претендуете на верование во все столпы ислама, так и другие мусульмане претендуют на это. И после прихода обетованного Мессии, мир ему, даже появилась группа мусульман, которые убежденно верят в то, что Иисус, мир ему, уже умер. И они изменили свое представление о приходе Махди как кровавого Махди, который будет проливать кровь и таким образом исправлять и улучшать мир. В своей предпоследней пятничной проповеди, говорит Хазур, я рассказал о событиях из жизни сподвижников обетованного Мессии, мир ему. А среди них один из подвижников рассказывал о Маулви Мухаммад Хусейне Баталви, которому он сказал: «Вы отвергаете приход кровавого Махди, а людям вы говорите другое. А когда обетованный Мессия, мир ему, говорит, что не придет никакой кровавый Махди, то вы начинаете возражать ему». Он ответил: «Тебя не касается, каким было мое вероучение и какое оно сейчас. Если хочешь, иди и дай обет верности Мирзе Сахибу». Когда богословы, похожие на Маулви Мухаммада Хусейна Баталви, начинают противоречить обетованному Мессии, мир ему, они говорят, что придут кровавый Махди и Мессия. Но представление многих мусульман об этом уже изменилось. После прихода обетованного Мессии, мир ему, мусульмане исправили некоторые представления своего вероучения. 76 лет назад обетованный реформатор дал целую серию пятничных проповедей на тему исправления и улучшения вероучения и дел. В них он сказал, что в Индии 1 из 10 интеллектуалов не верит в то, что Иисус, мир ему, жив.
И уже мало кто говорит о насих мансух, то есть отмененных и неотмененных аятах Священного Корана. И уже нет таких ожесточенных споров на эту тему, которые были до прихода обетованного Мессии, мир ему. А обетованный реформатор в своих проповедях доказал, что после прихода обетованного Мессии, мир ему, в некоторых представлениях вероучения мусульман, за которые они крепко держались, произошли изменения. И они, относительно них, от нападения перешли к обороне. И когда эти их представления подвергаются критике, то они соглашаются с этим или молчат. И в наше время, говорит Хазур, происходит то же самое. Теперь некоторые богословы и мусульманские ученые, в числе которых есть и арабы, подняли свой голос против организаций, призывающих к джихаду, и людей, склонных к насилию. Более того, они начали говорить, что представление о джихаде, имеющееся у людей, склонных к насилию, является неверным и неправильным. Таким образом, произошли изменения в тех представлениях, о которых они говорили, что они являются частью основного вероучения. И после прихода обетованного Мессии, мир ему, грамотные люди, понимающие, что происходит в этом мире, стали говорить, что существующие представления о джихаде неверные. И они начали соглашаться с тем представлением о джихаде, которое дал обетованный Мессия, мир ему, независимо от того, принимают они или не принимают Ахмадият. Это является доказательством истинности верований ахмадийской мусульманской общины, и большая группа мусульман, не Ахмади, вынуждена признать это и согласиться с ними. И единственным предметом спора остался вопрос о том, может ли иметь обетованный Мессия, мир ему, статус пророка или нет. Наступит день, когда этот вопрос для них тоже станет ясен. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Хотя есть и такие люди, которые не стараются понять суть нашего вероучения и проявляют в этом ни на чем не основанное упрямство, не подкрепленное никакими доводами. И когда во время дискуссии у них не находится никаких доводов, в ответ на наши аргументы они начинают драться и даже убивать. Эти проявления агрессии имеют место в некоторых местах Пакистана и Индии со стороны большинства мусульманских организаций этих стран. И эта агрессия является свидетельством того, что у них нет никаких аргументов из Священного Корана и доводов разума, основываясь на которых они могли бы доказать ошибочность нашего вероучения. Когда они терпят поражение в дискуссиях с нами, они начинают проявлять крайнюю агрессию и начинают драться. Таким образом, мусульмане Ахмади обладают такими убедительными доводами и аргументами истинности своего вероучения, что никто не в состоянии противостоять им. А что касается тех мусульман Ахмади, у которых недостаточно знаний, то они должны приложить усилия для того, чтобы увеличить свои знания. В настоящее время по спутниковому каналу МТА, мусульманскому ахмадийскому телевидению, транслируются некоторые программы, как, например, «Путь наставления», с той целью, чтобы люди как можно лучше изучили свое вероучение, и у них не осталось никаких комплексов по причине недостаточных знаний. Но по милости Всевышнего Аллаха, большинство мусульман Ахмади, за исключением некоторых людей, сильны в своем вероучении. Но тот мусульманин Ахмади, который не обладает достаточными знаниями, должен помнить, что то вероучение, которое предоставил нам обетованный Мессия, мир ему, является истинным исламом, и ни один из противников не может представить какие-либо доводы и доказательства, опровергающие его. Так что слабые мусульмане Ахмади тоже должны создать в себе твердую убежденность и не проявлять слабости. Обетованный Мессия, мир ему, подарил нам книги и другую литературу, наполненные глубокими знаниями и убедительными доводами и аргументами относительно вероучения. Обетованный Мессия, мир ему, обратил также наше внимание на необходимость исправления своих дел. А что касается исправления вероучения,
что некоторые мусульмане не Ахмади, прочитав книги обетованного Мессии мир ему, тоже исправили некоторые представления своего вероучения. Но исправление и улучшение только вероучения недостаточно, потому что обетованный Мессия мир ему пришел для того, чтобы исправить также и дела. И до тех пор, пока не будут исправления и улучшения в делах, исправление вероучения не принесет никакой пользы, потому что дела являются тем, что привлекает к нам людей, и они входят в лоно нашей общины. Или, по крайней мере, они слышат нас и соглашаются с нашими доводами. А добрые дела и чистые духовные преобразования являются молчаливыми проповедниками. А некоторые люди, которые были близки к тому, чтобы присоединиться к нашей общине, а только из-за того, что они видят какое-то неблаговидное дело какого-то мусульманина Ахмади, оступаются и сбиваются с пути истины. Так что в наше время, когда мы все дальше и дальше отдаляемся от периода жизни обетованного Мессии мир ему, нам необходимо оберегать чистоту своих действий и своего вероучения. А что касается вероучения, то мы уже одержали верх в этой битве. Но если наши дела не будут соответствовать нашему вероучению, и мы не будем следовать этому вероучению, и не будем стараться жить в соответствии с этим вероучением, то постепенно от этого вероучения останется только название, что мы видим у большинства современных мусульман, которые заняты очень скверными и плохими делами, и они даже не молятся, и если молятся, то только для того, чтобы говорить об этом. Большинство мусульман, к сожалению, стали теми, кто совершенно не беспокоится о своих молитвах, и ложь стала их обычаем, и беспутство совершается открыто и безо всякого стыда. Несколько дней назад на встречу со мной, говорит Хазур, пришел один мусульманин не Ахмади, который сказал: «Я не понимаю одного. А почему эти склонные к насилию люди, претендующие на то, что они хотят установить в мире ислам, ради этого совершают нападения на школы и убивают невинных женщин и детей?» Когда я был в Пакистане, я видел, что рядом с одной из главных дорог Исламабада стоит завод по производству алкоголя, который называется Биюри, и эти склонные к насилию люди никогда не совершали нападений на него. Хотя завод по производству алкоголя, стоит на виду у всех. Он также сказал, что некоторые телевизионные каналы в Пакистане и некоторых других мусульманских стран показывают программы с обнаженными женщинами. Но эти склонные к насилию люди не нападают на эти каналы. Вот таково моральное и нравственное состояние этих так называемых любящих ислам людей. А что касается алкоголя, то святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проклял всех, кто изготавливает его, хранит его, продает его, поит им других и пьет сам. Эти склонные к насилию люди не обращают внимания на эти проклятия, но они не могут вытерпеть того, что мусульмане Ахмади произносят слова калимы. А мы живем в этом обществе и можем попасть под его влияние. Поэтому нам необходимо предпринять меры предосторожности и защитить себя от этого. Поняв цель прихода обетованного Мессии мир ему, нам необходимо обратить особое внимание на состояние своих действий, и благодаря этому мы сможем принять необходимые меры предосторожности и защитить себя от этого дурного влияния. А взрослые люди должны уделить особое внимание своим детям и молодежи. А молодые люди сами тоже должны проявлять большую осмотрительность. В наше время враг, проникнув в наши дома, разжигая страсти, портит мораль и нравственность людей. А есть такие телевизионные каналы, которые извратили все представления о нравственности и о том, что является добром. А есть также интернет-сайты и другие подобные им вещи, которые губят нравственность. И если мы все вместе не будем бороться с этим, мы отдадим себя в объятия сатаны. И кроме того,
Чтобы нам всем вместе бороться против этого, нет никакого иного пути спасения от этого. Так что вставайте и, прося помощи у Всевышнего Аллаха, спасайте себя. Мы можем спасти себя от этого только благодаря Всевышнему Аллаху. А только говорить, что я убежденно верю во Всевышнего Аллаха, недостаточно. Необходимо установить с Ним прочную связь, чтобы спасти себя от нападок сатаны, который уже проник в наши дома. Кроме этого, нет никакого пути спасения от этих пороков и духовных недугов. Рассказывает, что у одного учителя был ученик, и когда он, завершив свою учебу, хотел возвращаться домой, его учитель спросил: «А там, куда ты возвращаешься, тоже есть сатана?» Он с удивлением ответил: «А разве есть место, где нет сатаны?» А учитель сказал: «Когда ты начнешь жить в соответствии с тем, чему ты научился у меня о религии и нравственности, и сатана будет нападать на тебя, что ты будешь делать?» А ученик сказал: «Я буду бороться с ним». А учитель задал этот вопрос несколько раз, и он несколько раз ответил то же самое. И затем учитель спросил: «Когда ты пойдешь к своему другу, и у порога его дома будет сидеть собака, которая захочет напасть на тебя, что ты будешь делать?» Ученик сказал: «Я постараюсь отогнать ее». «А если она снова начнет нападать на тебя, что ты будешь делать?» — спросил учитель. А ученик сказал: «Я снова прогоню ее». А учитель сказал: «Если ты будешь заниматься этим, то ты не сможешь дойти до своего друга». Ученик сказал: «Тогда я позову своего друга и скажу ему, чтобы он убрал свою собаку». Учитель сказал: «Сатана является собакой, сидящей у порога Всевышнего Аллаха. Поэтому тебе надо призывать Всевышнего Аллаха и стучаться в его дверь, и в этом случае ты сможешь спасти себя от нападок сатаны». Не следует думать, что мы получили знания и прекрасно знаем, что такое нравственность, и можем отличить добро от зла, и по возможности совершаем молитвы. Если вы будете жить с этими мыслями, то сатана будет продолжать нападать на вас, и вы ничего не сможете с этим поделать до тех пор, пока вы не начнете обращаться за помощью ко Всевышнему Аллаху. Так что просить помощи у Всевышнего Аллаха необходимо, будучи честными и искренними, потому что только в этом случае можно спасти себя от нападок и искушений сатаны. Для установления прочной связи со Всевышним Аллахом и обретения Его приближения недостаточно только дать обет верности обетованному Мессии, мир ему. Для этого необходимо также призывать на помощь Всевышнего Аллаха. И, как я уже сказал, говорит Хазур, для этого необходимо поклоняться Ему со всей искренностью. Если, с одной стороны, мы прикладываем усилия, раскаиваясь в своих грехах и спрашивая прощения у Всевышнего Аллаха, то, с другой стороны, совершение молитвы необходимо. И Всевышний Аллах снова и снова обращает на это наше внимание. Молитва является вершиной в поклонении верующего Всевышнему Аллаху. В молитве верующий приближается ко Всевышнему Аллаху и общается с Ним. Если мы хотим защитить себя от нападок и искушений сатаны, и суетных и абсурдных вещей нашего времени, то нам необходимо заботиться и оберегать свои молитвы. Всевышний Аллах говорит, что отличительным признаком тех верующих, которые преуспели, является то, что они оберегают свои молитвы. Потому что воистину молитва удерживает от беспутства и порицаемого. Сура Аль-Анкабут, аят 46. И это та молитва, которая совершается со всей искренностью ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. Таким образом, одним из самых важных способов защиты себя от нападок сатаны является молитва. В наше время
когда общество наполнено многими суетными и бессмысленными вещами, необходимо уделять особое внимание совершению молитвы. И необходимо заботиться о воспитании детей, чтобы совершение молитвы для них тоже стало привычкой. Но прежде чем говорить об этом детям и молодежи, старшим людям надо внимательно посмотреть на самих себя. В связи с выстаиванием молитвы верующими Всевышний Аллах говорит: они выстаивают молитвы, то есть это означает, что молитва совершается коллективно. Я заметил, говорит Хазур, что когда наступает лето и ночи становятся короткими, то на утреннюю молитву фаджр приходят меньше людей. Несколько дней назад, когда еще не перевели время, и молитва фаджр совершалась в 5 часов, приходящих на эту молитву людей стало меньше, а после того, как стрелки часов были переведены на час вперед, то людей стало немного больше. По пятницам количество людей, приходящих на молитву фаджр, увеличивается. Нам необходимо обратить на это особое внимание, потому что время молитвы фаджр летом будет еще раньше. Если кто-то по причине раннего времени проявляет лень в совершении этой молитвы, то это не подобает мусульманам Ахмади, и поэтому я заранее обращаю ваше внимание на то, чтобы количество людей, приходящих на молитву фаджр, не уменьшалось. Я обращаю на это внимание особенно тех людей, которые занимают какую-то должность в общине. Они не должны проявлять в этом ту лень, которая уже стала заметной. Если эти люди будут присутствовать в мечетях, то это будет украшать мечеть, и это благотворно скажется на детях и молодежи. Нам всегда следует помнить, что духовный статус человека определяется не той должностью, которую он занимает, хотя в глазах мирских людей это имеет значение. А самым главным в этом является любовь Всевышнего Аллаха, которую можно обрести только этим способом, то есть совершая молитвы. Как я уже рассказал выше, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что молитва является вершиной поклонения верующего, и нам надо стараться достичь этой вершины. Так что люди, занимающие в общине какую-то должность, должны проанализировать свое собственное духовное состояние, и потом они должны обратить на это внимание тех детей и молодых людей, которые находятся под их влиянием. Наша победа станет истинной победой только тогда, когда мы со всех сторон будем слышать: «Прикладывайте усилия для выстаивания молитвы». В ином случае нет никакого успеха в обладании вероучения о том, что Хазрат Иисус, мир ему, умер, что в Священном Коране нет ни одного отмененного аята, что все пророки чистые и безгрешные, и что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, является тем Мессией и Махди, мир ему, о приходе которого пророчествовал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Наши успехи и победы в том, чтобы наши практические действия соответствовали тому учению, которое нам даровал Всевышний Аллах. И самым главным в этом является молитва, посредством которой можно установить прочную связь со Всевышним Аллахом. В ином случае наше притязание на то, что мы не будем предавать сотоварищей Всевышнему Аллаху, будет неистинным. Потому что мы предаем Ему сотоварищей, когда не совершаем молитву, в то время как Всевышний Аллах повелел: «Приходите на молитву и совершайте молитву». А если мы не оберегаем свои молитвы, это означает, что их место заняли какие-то другие вещи, которым мы придаем большее значение. И это является одним из видов скрытого ширка, многобожия. А затем еще одним из добрых дел, на которые обращает наше внимание Всевышний Аллах, является выполнение своих обязанностей по отношению к людям. А люди нарушают права людей по причине жажды обладания мирскими вещами. Мне очень жаль, и бывает очень стыдно,
когда я получаю письмо от неахмади, который пишет мне, что какой-то мусульманин Ахмади обманул его, и помогите мне вернуть то, что мне принадлежит. Такого рода вещи становятся препятствием в деле проповедования. Более того, они становятся испытанием для новообращенных мусульман Ахмади. Несколько дней назад один араб написал мне, что он покидает общину. А когда стали выяснять причину этого, то оказалось, что он очень расстроился из-за действий некоторых мусульман Ахмади. Но что касается притязаний обетованного Мессии мир ему, то он написал, что он убежден в их истинности. А так что если, с одной стороны, это является его ошибкой, что из-за действий некоторых мусульман Ахмади он выходит из системы общины, то, с другой стороны, эти мусульмане Ахмади, в числе которых есть и занимающие какие-то должности в общине, они должны подумать о том, какой большой грех они совершают. Есть еще одна вещь, на которую я хочу обратить внимание общины. По милости Всевышнего Аллаха, нет никакого сомнения в том, что члены общины стараются опередить друг в друга в совершении финансовых пожертвований. Но есть еще один вид финансовых пожертвований, который называется закатом. На него тоже надо обратить внимание, и особенно тем женщинам, которые имеют драгоценные украшения, и тех людей, у которых больше года лежат без движения большие суммы денег. На этот вид пожертвований должен обращать внимание каждый мусульманин Ахмади. По милости Всевышнего Аллаха, достаточно большое количество людей совершает пожертвования, учитывая все имеющиеся у них средства. Но есть и такие, которые считают достаточным совершать обязательные пожертвования, но не обращать внимания на уплату заката. Или на это не обращали их внимания финансовые секретари общины, и поэтому они не придавали этому особого значения. Обращать на это внимание необходимо. Затем, для практического улучшения своего духовного состояния, нам необходимо оставить каждое дурное дело и принять каждое добро, относительно которых есть повеление священного Корана. Мы должны всегда помнить слова обетованного Мессии мир ему: «Не отвергайте ни одного из 700 повелений священного Корана». И для этого нам необходимо постоянное приложение усилий. Как говорится в той цитате из Писания обетованного Мессии мир ему, которую я прочитал в начале своей проповеди, говорит Хазур, некоторые грехи кажутся маленькими, и погрузившись в них, человек не считает их грехами, и они незаметны обычному взгляду. Для того, чтобы увидеть их, вы должны посмотреть на самих себя под микроскопом глубокой проницательности и проанализировать свое духовное состояние. И тогда вы поймете, что на самом деле это является грехом. Обетованный Мессия мир ему в качестве примера этих грехов привел показуху, являющуюся тем грехом, который в большинстве случаев невидим людям. Но если человек проанализирует свое духовное состояние, и он любит истину, то он поймет, делает ли он что-то на показ людям или ради Всевышнего Аллаха. И если человек знает, что каждое его дело должно быть ради обретения Всевышнего Аллаха, и это так и есть, тогда он получит за это награду Аллаха, и он будет стараться продолжать прилагать усилия для совершения добрых дел, и будет искать все больше и больше возможностей для совершения добрых дел, и совершать их. И когда это произойдет, он не будет совершать никаких дел на показ, и у него не будут появляться другие пороки. А в Священном Коране также содержится повеление о необходимости доброго отношения к родственникам. И к ним в первую очередь относятся родители, потом жена, дети и далее по степени рабства. В связи с этим, говорит Хазур, я хочу обратить ваше внимание на одну очень важную вещь. В наше время люди, и мужчины, и женщины стали менее терпеливы. В то время как Всевышний Аллах настоятельно и много увещевает нас быть терпимыми и проявлять терпение. Из-за отсутствия этого
количество разорванных брачных уз увеличивается, и никто не думает о будущем своих детей и какие будут последствия. Это происходит по причине отсутствия богобоязненности и слабого духовного состояния на практике. А каждый мусульманин Ахмади должен беспокоиться о том, что наша истинность откроется для других только в том случае, когда мы сами будем правдивыми. Если в наших личных делах мы будем проявлять эгоизм ради личных интересов, тогда мы не будем выполнять свой обет, который мы дали, пообещав исправить и улучшить свое духовное состояние. А Священный Коран говорит, что если ради истины и справедливости вам придется свидетельствовать против самих себя, своих родителей и своих близких родственников, то свидетельствуйте. Но если наши дела и действия на практике не будут соответствовать этому, то мы не сможем произвести духовное преобразование мира. Говоря о необходимости установления справедливости в мире, я чаще всего привожу этот аят Священного Корана, 136-й аят суры Ан-Ниса. Я объявляю о притязаниях ахмадийской мусульманской общины о том, что она больше всех других общин следует исламскому учению. Но если кто-то становится свидетелем того, что противоречит этому, то как вы думаете, какое это произведет на него впечатление? Такие мусульмане Ахмади становятся препятствием на пути проповедования, и поэтому каждому мусульманину Ахмади необходимо постоянно следить за своим духовным состоянием. А наши дела и действия улучшаются на практике тогда, когда мы будем следовать всем повелениям Священного Корана, и в свете этих повелений будем анализировать свое духовное состояние и следить за собой, и тогда мы сможем сказать «Да, мы старались выполнять свои обязанности того обета, который мы дали обетованному Мессии мир ему». А в ином случае, только уверовав в Него и в Его притязания, мы станем уверовавшими в одну часть Его притязаний, но другую их часть, которая является очень важной, мы оставим без внимания. Как я уже сказал, говорит Хазур, совершение всякого, даже самого малого добра является необходимым, потому что человек не знает, какое из совершенных им добрых дел является большим, а какое малым. Хадисом подтверждается, что одно и то же доброе дело для одного человека является большим, а для другого малым. Также различается и их представление об этом. Например, когда один из подвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «О посланник Аллаха, а какое добро является самым большим?» Он ответил: «Сражение на пути Аллаха». А когда в другое время другой сподвижник спросил его, какое дело является самым большим добром, он ответил: «Служение родителям». А когда его спросил третий сподвижник, что является наибольшим благом, о посланник Аллаха, он ответил: «Совершение тахаджуд намаза». Таким образом, он обратил внимание разных людей к разным вещам. На самом деле, к большим добрым делам относятся не только эти три дела, а их много. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал о них многим своим сподвижникам, увидев в них слабость в том или ином деле. Таким образом, по мнению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, самым важным делом и самым большим добром для каждого человека является то дело, в котором он слаб. Так что если какой-то человек не служит своим родителям или не выполняет своих обязанностей по отношению к своей жене и своим детям, то для него служение религии не является большим добром и благом. Возможно, он служит религии ради своего личного интереса или на показ. Так что для того, чтобы такие занимающие должности люди, которые не доставляют радости членам своей семьи, получили воздаяние за служение религии, они должны служить своим родителям и выполнять свои обязанности по отношению к жене и детям. Если какой-то человек очень хорошо совершает пожертвования, но проявляет лень в совершении молитвы, то самым важным делом и большим благом для него
является совершение обязательных и дополнительных молитв. А есть много и других добрых дел, которые для одних людей являются обычными, а для других являются важными и большими. То есть нет никакого списка больших и малых добрых дел. Обетованный Мессия мир ему в качестве примера малого греха сказал о показухе, и этот малый грех, если его не прекратить совершать, станет большим грехом. За совершение молитвы Всевышний Аллах дает большое воздаяние, и посредством этого человек обретает приближение к Аллаху. И молитва является вершиной служения Аллаху. Но молитвы, которые совершаются на показ, не принимаются Богом и бывают отвергнуты. Также, например, если человек совершает молитвы, но при этом нарушает права других людей, то его молитвы не являются для него благом. Для него было бы лучше выполнять свои обязанности по отношению к людям и затем совершать молитвы. И в этом случае он получит за эти молитвы награды Всевышнего Аллаха. Я, говорит Хазур, прочитал цитату из Писаний обетованного Мессии мир ему, в которой говорится о столпах ислама. И пост является одним из столпов ислама, и мусульмане очень заботятся о посте и держат пост в Рамадан. Но при этом многие постящиеся не оставляют ложь, обман, ругательство, злословие и другие подобные им вещи, тогда как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что если человек, держа пост, не оставляет все эти дела, то его пост не является постом в глазах Аллаха, и он не получает награды за такой пост. А таким образом, самым главным является совершать все дела так, как повелевал Всевышний Аллах. Так что человек должен совершать каждый шаг в своей жизни, будучи очень осторожным и осмотрительным. Мы должны отдавать предпочтение перед всем благоволению Всевышнего Аллаха. А если, с одной стороны, мусульманин Ахмади должен укреплять свою веру, то, с другой стороны, он должен обращать внимание на улучшение своих практических дел, чтобы мир увидел, чем мусульмане Ахмади отличаются от других людей. Таким образом, мы должны проявлять беспокойство о том, чтобы уберечь себя от всякого рода пороков и принимать все виды добра и блага, чтобы на практике произвести в себе духовное преобразование. Станьте хорошими примерами для молодежи, членов своей семьи, жен, детей и для тех, кто работает с вами. Каждый мусульманин Ахмади, и пожилой, и молодой, для повышения уровня своей духовности и добра должен извлечь из себя корни всех видов зла и порока. Если каждый из членов общины не старается улучшить свое духовное состояние, то в общине всегда будет оставаться семя порока, которое при благоприятных для него условиях начнет расти и процветать. Так что необходимо, чтобы каждый из нас с корнем извлек из себя все виды порока и зла. И тогда мы сможем очистить всю общину от всех видов зла и порока, и мы станем являть собой образ общины, поистине улучшивший свое духовное состояние на практике, и тогда Всевышний Аллах дарует нам успехи и победы, и наши молитвы будут приняты им. Иншаллах, если Аллаху будет угодно, и мы сможем обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность и возможность сделать это. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله